Всем привет, ребята! Сегодня вы на канале Тимофей Иванов, но я нашел в Ютубе что-то непонятное. Я нашел Roblox, разные звуки. Вот, если вот это видео продолжится, ставьте лайки. Ну что ж, погнали! Я уже боюсь сам. Сам боюсь. Обычный. А теперь это будет жестко. Вот это будет жестко. Жестко. Воу. Офигеть. Вот это. Что за... Чё? А это мне неприятно. Вот да, вот это да. О, господи. О нет, это не... Мне вот это неприятный звук. Давай потише сделай. Все, хватит. Давай. Ладно. Вот это видео закончилось. Но еще я буду снимать 10 минут. 10. Блин. А мы сейчас переходим к вот этой непонятной штучке. Сейчас. Это тут мультик? Мне ничего не слышно. Я просто смотреть детские мультики. Так, и что? Господи. Вот это офигеть, вот это офигеть, вот это офигеть. Вот посмотрите, вот это ты ж. Я это помню. Ох, сердце пятки. Вот они. Так, вот это. Отнимает. Ni ska få ha en medmänsklig asylrätt. Jag accepterar att män sexuellt ofredar kvinnor. EU arbetade hela förra året. Om jag får prata klart. I Sverige ska vi ha Stefan Löfven, det kommer en fråga. Ай. De spelar ingen roll. Это я точно офигел. Вот это да. Офигеть. Ох, как холодно. Очень холодно. Сейчас последнее и все. И нужно заканчивать. Пока не знаю, сколько снимает. Блин, да что ж. Я хочу перемотать. Stefan Löfven, alltså, det är 5 av 5 utländska våldtäktsmän.
Det är så. Det bara känner den här dagen i Sverige att den som döms för ett grovt brott, han också utvisas. Och det sker ju. Så det måste domstolarna få avgöra. Varför vill du försämra löntagarnas ställning på arbetsmarknaden? Då pratar vi om sexuella övergrepp och våldtäkter. Блин, а как вы меня пугаете. Det här är allvarligt. Idag, men du vill ju införa undantag för fem. Ладно, ребята, если вам понравилось это видео, то ставьте лайки. Ну и пишите комментарии, понравилось это видео или нет. У меня низкие зарядки. Все, пока-пока.